Здравствуйте, уважаемые телезрители! Авраам Линкольн как-то сказал: большинство людей счастливы настолько, насколько они решили быть счастливыми. И это действительно так. Потому что никто не становится счастливым случайно. Это определенная жизненная позиция, над которой вначале нужно работать, а затем она начинает работать на тебя. Согласно данным современных исследований, уровень счастья человека предопределен генетически примерно на 50%. Около 10% составляет влияние жизненных обстоятельств: возраст, национальность, семейное положение, достаток, состояние здоровья, профессия. Остальные же 40% следствие того, что человек думает и делает, хочет ли он на самом деле быть счастливым и стремится ли к этому. Главное, с чего нужно начинать, это принять для себя решение, что счастье в ваших собственных руках. И только вы вправе выбрать, хотите ли вы быть счастливым. Счастье – это очень серьезное оружие против неизбежных падений в жизни каждого человека. Японская поговорка гласит: «Упади 7 раз, встань 8». Выработайте в себе сегодня для начала всего 8 привычек, и они помогут почувствовать себя намного счастливее и преодолеть жизненные трудности намного легче. Первое. Никогда не беспокойтесь о том, что другие думают о вас. Счастливые люди не позволяют негативно настроенным людям влиять на их самочувствие. Второе. Научитесь всегда во всем видеть только плюсы. Во всем плохом всегда есть что-то хорошее. Выработайте в себе третью привычку. Будьте всегда дружелюбными и благодарными. Потому что счастливым людям не важно, как вы выглядите или откуда вы родом. Все, что им нужно, это еще один человек, рядом с которым можно смеяться и быть счастливым. Четвертое правило заключается в том, чтобы как можно больше улыбаться и быть позитивным. Мы смеемся не потому, что мы счастливы потому, что смеемся, сказал один из классиков. Улыбки и смех – это неотъемлемая черта счастливых людей. Пятое правило – это знать, что не все в этом мире совершенно. Иногда некоторые вещи идут не так, как планируется, и это нормально. Главное не совершенство, но стремление к нему. Возьмите для себя шестое правило – жить в настоящем. Потому что счастливые люди, они не ждут вечера пятницы, воскресенья, покупки новой машины или новой одежды. Они не ждут весны, лета, осени, зимы. Они живут здесь и сейчас. Седьмое, золотое правило – вносите свой вклад в окружающий мир. Один из лучших способов чувствовать себя счастливым – это изменять окружающий мир. Для этого не обязательно спасать народ или останавливать цунами. Иногда достаточно просто кому-то улыбнуться, сделать комплимент или помочь другу. И последнее. Продолжайте учиться. Всегда и всему. По данным одного исследования, когда людей в разных концах света спрашивали, чего они больше всего желали бы для себя и для своих детей, они называли счастье. Будьте всегда счастливы.